ألم بخاطري وجناني فطغى على الأوزان والتبيان. ألم بخاطري وجناني فطغى على الأوزان والتبيان. يا لائمي عذرا لتكرار البكاء فاسمع مقالي واقتسم أحزاني. يا لائمي عذرا لتكرار البكاء فاسمع مقالي واقتسم أحزاني. رحل الهزابر عن الحياة مفارقا دنياه لم يركن لعيش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الحبيب المصطفى للمؤمنين الدين رهن بالنصيحة من أمين فخذوا النصيحة. Мир вам, милость Аллаха и Его благословение. С именем Аллаха и хвала Аллаху. И да пребудет мир и благословение над посланником Аллаха, да благословит Аллах и приветствует его, его семью, жен, сахабов и последователей. А затем: братья мои в Аллахе, сестры мои в Аллахе, воистину, я люблю вас ради Аллаха. Я прошу Аллаха, чтобы Он собирал нас в дуне всегда и постоянно на повиновение Ему, а в ахирате, в обители Его щедрости, вместе с пророками, правдивыми мужами, павшими мучениками и праведниками, которых облагодетельствовал Аллах. Как же прекрасны эти спутники! Любимые в Аллахе братья и сестры, в прошлую встречу мы говорили на тему «Женщина из числа обитателей рая». Мы много не успели сказать, и в прошлый раз мы договорились, что в сегодняшний благословенный день, иншааллах, мы закончим рассказ об этой женщине. Аль-Бухари и Муслим привели в двух своих сахихах хадис от Абу Мухаммада Аль-Кураши, Ата бин Аби Рабаха, да помилует его Всевышний Аллах, который сказал: Ибн Аббас, да будет доволен Аллах ими обоими, спросил меня: не показать ли тебе женщину из числа обитателей рая? Не показать ли тебе женщину из числа обитателей рая? Я сказал: конечно. Он сказал: это черная женщина. Эта черная женщина однажды пришла к пророку, мир ему и благословение Аллаха, и сказала: «О посланник Аллаха, у меня бывают приступы эпилепсии, и из-за этого я обнажаюсь во время припадка. Обратись же к Аллаху с мольбой за меня». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал ей: «Если хочешь, терпи, и тогда тебе уготован рай. А если хочешь, я обращусь к Аллаху с мольбой, чтобы Он исцелил тебя». Она сказала: «Я буду терпеть», а потом добавила: «Поистине я обнажаюсь. Попроси же Аллаха, чтобы я не обнажалась». И он обратился к Аллаху с такой мольбой за нее. Кто эта женщина? Мы сказали, что эта женщина была парикмахером Хадиджи, да будет доволен ею Аллах. Ее кунья была Зуфар. Ее имя Суайра или Суайда Аль-Асадия, как сказали толкователи этого хадиса. В прошлую нашу встречу мы кратко рассказали об имаме Ата ибн Аби Рабахе и о тарджумане толкователей Корана Ибн Аббасе, да будет доволен Аллах ими обоими. Потом мы поговорили об этой женщине. Женщина из числа обитателей рая. Как же она счастлива! Как ей хорошо! Она ступает по дуне среди людей, ступает по земле Аллаха, зная при этом, что через годы, месяцы или дни она зайдет в рай. Когда к ней придет ангел смерти, она переместится из мира несправедливых и притеснителей в мир наимилостивейшего из милостивых, из стеснения дуни в широту ахирата. Как же она счастлива! Она идет среди людей, зная, что попадет в рай. Ее исход — это рай. Аллах велик. Не показать ли тебе женщину из числа обитателей рая? Я говорил, что обитатели рая, как считается у ахли сунна валь джамаа, делятся на две части.
Те, которым мы свидетельствуем о рае из-за их качеств, и те, которым мы свидетельствуем о рае поименно. Каковы качества обитателей рая? Они богобоязненные, покорные, мусульмане, верующие, праведные, много держащие сиям, пост, много выстаивающие намаз. Всевышний Аллах сказал: «Воистину, богобоязненных ожидает успех, райские сады и виноградники». Значит, тот, кто может быть описан как богобоязненный, зайдет в рай. Мы свидетельствуем, что в рай зайдут люди, имеющие определенные описания и свойства. Также мы свидетельствуем, что в рай зайдут некоторые люди, чьи имена мы знаем. Есть группа обитателей рая, о которых мы, будучи в дуне, свидетельствуем поименно, что они из обитателей рая. Например, кто? Как 10 сподвижников, обрадованных раем при жизни: Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Саад ибн Аби Вакас, Саид ибн Зейд, Абу Убайда Амир ибн аль-Джаррах, Тольха ибн Убайдилля, Az-Зубайр ибн аль-Ауам и Абдурахман ибн Ауф. Кто еще? Биляль ибн Раббах, Сальман аль-Фариси. Кто еще? Все жены пророка, саллаллаху алейхи вассалям, да будет доволен ими Аллах. Все дети пророка, Аль-Хасан и Аль-Хусейн, предводители молодежи из числа обитателей рая. Кто еще? Сподвижники, участвовавшие в битве при Бадре, о которых пророк сказал Умару: «Откуда ты знаешь, Умар?» Возможно, Аллах посмотрел на людей Бадра и сказал: «Делайте все, что пожелаете, я уже простил вам». Кто еще? Сподвижники, присутствующие при присяге Ар-Ридван. Наш милостивый Господь сказал в своей священной книге: «Аллах остался доволен верующими, когда они присягали тебе под деревом в Худайбии». Также и обитатели ада делятся у нас на две части. Часть, в которой мы свидетельствуем о том, что они зайдут в гиену из-за своих качеств. Кто это обитатели огня? Кафиры, мушрики, многобожники, лицемеры. Те, которые несправедливо пожирают имущество сирот, те, которые занимаются ростовщичеством, тираны, несправедливые, распутники, грешники. Этим людям мы свидетельствуем о том, что они окажутся в аду из-за их качеств. Мы говорим: если кафир умер на своем куфре, он попадет в огонь. Если мушрик умрет на своем ширке, он попадет в ад. Если лицемер, принадлежащий к тем, чье лицемерие большое, немалое, умрет на этом лицемерии, он попадет в ад. Также есть другая группа обитателей ада, которым мы лично поименно свидетельствуем, что они окажутся в аду. Как кто? Как Абу Ляхаб. Есть достоверный священный текст, где говорится: он попадет в пламенный огонь. Или Джамиль, его жена, а на шее у нее будет плетеная веревка из пальмовых волокон. Еще кто? Фираун, Хааман и Карун. Аллах сказал: огонь, в который их ввергают утром и после полудня, а в день наступления часа подвергните род фараона самым жестоким мучениям. Таким образом, мы можем свидетельствовать поименно, будет ли такой-то или такой-то в раю или аду, только если об этом приводится священный текст. Нету текста, мы не имеем права решать за Аллаха. Человек кафир. Кафир. Мы не можем свидетельствовать, что он попадет в ад, если только он не умрет на своем куфре. Мы говорим, что кафиры попадут в ад, если умрут на своем куфре. Смотри, такой-то попадет в ад, а почему ты так решил? Он может принять ислам до того, как умрет, хотя бы за час до своей смерти. Мусульманин, но грешник, совершает большие грехи, пожирает имущество сирот, прелюбодействует, пьет вино, делает другие страшные вещи. Но он мусульманин. Можем ли мы свидетельствовать, что он попадет в ад? Нет. Мы ничего не можем сказать ни про ад, ни про рай, где именно он окажется. Если он умрет на своих грехах, мы скажем: его исход зависит от воли Аллаха. Если он пожелает, то накажет его. А если пожелает, простит ему. Остерегайтесь говорить за Аллаха. Когда кто-то говорит: такой-то брат мой обязательно попадет в ад, кто ты? Кто ты, чтобы так говорить? У одного аскета из Бану Исраиль был брат, который много грешил. И он сказал ему: клянусь Аллахом, Аллах тебе никогда не простит. Наш Господь сказал, и это говорится в пророческом хадисе: кто этот человек, который клянется за меня? И Аллах сделал тщетными дела такого аскета, простил его брату и вел его в рай. Мы не свидетельствуем ни для кого о рае или об аде, если только относительно него не приводится священный текст. Также пророк, мир ему и благословение Аллаха, говорит в хадисе, который приводит от Тирмизи. И это хороший достоверный хадис. Нет такого раненого, которого ранили на пути Аллаха, и Аллах знает лучше, кто был ранен на его пути.
Послушай внимательно. Аллах знает лучше, кто был ранен на его пути, кроме как в судный день он придет, и его рана будет кровоточить. Цвет будет как цвет крови, а запах как у мускуса. Мы говорим, такой-то шахид. Нет, надо сказать, мы считаем его шахидом. Такой-то праведник. Надо сказать, мы считаем, что он праведник. Шейх такой-то попадет в рай. Скажи, мы желаем ему рая. Живому человеку нельзя гарантировать отсутствие фитны. Ты знаешь, каково мое положение перед Аллахом? Ты видишь, как я говорю перед тобой о том, что сказал Аллах и его посланник. Ты видишь бороду, абаю, платок. Но знаешь ли ты, что я делаю в тайне? Когда ты кого-то хвалишь, каким бы праведным он ни был, скажи, мы считаем его таким, Аллах спросит с него отчет, и мы не восхваляем его перед Аллахом. Научись от руководства посланника Аллаха, мир ему, благословение Аллаха. Не надо проявлять чрезмерность в почитании праведников. Хватит. Мы сломляем людские хребты, когда слишком сильно их восхваляем. И нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха, Высокого, Великого. Ибн Аббас сказал, не показать ли тебе женщину из числа обитателей рая? Я сказал, конечно. Он сказал, это черная женщина. Откуда он узнал, что она черная? Возможно, она была рабыней. А рабыня не обязательно носить никаб. Никаб – ваджиб, обязательный для свободной женщины, но не для рабыни. Либо это была очень старая женщина. Старухам наш Господь разрешил снимать хиджаб с лица, если при этом она не выставляет на показ красоту, не заинтересована в замужестве и не вызывает желаний. Не показать ли тебе женщину из числа обитателей рая? Я сказал, конечно. Где она? Он ответил, это черная женщина. Когда Ибн Аббас сказал, это черная женщина, он не сделал гиба, злословие, потому что он сказал это для того, чтобы объяснить, кого он имеет в виду. Ты можешь упоминать о своем брате в его отсутствии словами, которые бы ему не понравились, для объяснения. Ты говоришь, такой-то хромой, такой-то слепой. Когда ты уже не можешь объяснить иначе, описываешь, но тот, кому ты объясняешь, не понимает. Тогда ты говоришь, да вот этот же брат мой, тот слепой, этот немного толстый, этот немного худощавый, тот, который лысый. Если это нужно для объяснения, то нет проблем. И так сказал Ибн Аббас. Я подробно объяснял это на нашей прошлой встрече. Он сказал, эта черная женщина однажды пришла к пророку, мир ему, благословение Аллаха, и сказала, «О посланник Аллаха, у меня бывают приступы эпилепсии. Из-за этого я обнажаюсь во время припадка. Обратись же к Аллаху с мольбой за меня». Когда эта женщина пошла к пророку и сообщила ему о своем положении и попросила у него дуа за себя, вышла ли она этим своим действием из числа проявляющих терпение? Выказала ли она недовольство предопределением Аллаха? Нет, клянусь Аллахом. Она не жаловалась. Жалобы бывают двух видов. Первый вид — это жалоба, обращенная к Создателю, и она относится к совершенству терпения. Как Яакуб, мир ему, который сказал, «Мои жалобы и печали обращены только к Аллаху». Человек говорит, «У меня печаль, о шейх, у меня проблемы, моя грудь стеснена, как будто я дышу сквозь игольное ушко. Я бы хотел выговориться перед нашим Господом. Сделай омовение, соверши намаз. Когда ты будешь в суджуде, скажи, «О Господь, все дела принадлежат Тебе, вся власть — это Твоя власть. Все создания — это Твои создания. Ничто не движется в этой Вселенной или не остается неподвижным без Твоего приказа на это. Вся Вселенная — это Твои владения, от атома до галактики, от трона и до земли. Господь, исправь мои дела, о Господь, устрани от меня мои печали, избавь меня от моей горести. Да, говори с Аллахом, поплачь в суджуде. Аллах более милостив к тебе, чем твоя мать, твоя жена, твои дети, твой отец. Он даже более милостив к тебе, чем ты сам». Нуайм ибн Хаммад, да помилует его Аллах, говорит, «Если бы в ахирате мне предложили выбрать, кому будет принадлежать решение, моей матери, моему отцу или моему Господу, я бы выбрал моему Господу». Послушай внимательно, это очень красивые слова. Он говорит, допустим, в ахирате мне сказали выбирать, кто будет решать, куда я пойду, в рай или ад. Твоя мать, твой отец или твой Господь. Кого ты выбираешь? Он говорит, я выбираю моего Господа. Представь, что в ахирате мой Господь говорит моей матери, решай сама, куда пойдет твой сын, в качестве почета для тебя.
Скажешь бросить его в огонь, и он будет брошен в огонь. Скажешь, чтобы он попал в рай, и он будет введен в рай. Разве может моя мать, как бы я с ней ни обращался, сказать: «Господь, определи его в ад»? Думаю, что никогда, никогда. И вот он говорит: если бы в ахирате мне предложили выбрать, кому будет принадлежать решение, моей матери, моему отцу или моему Господу, я бы выбрал моего Господа. Его спросили, почему? Он ответил: потому что мой Господь более милостив ко мне, чем мой отец, моя мать и даже я сам. Наш Господь милосердный, братья. Он милосердный, любящий, прощающий, всепрощающий и любит прощение. Он любит прощать. Однако нам надо делать причины Его милосердия, совершать причины Его прощения. Эта женщина не жаловалась. Жалобы бывают двух видов: жалоба Создателю и жалоба созданию. Если жалоба обращена к созданию в виде гнева, недовольства и досады, то это отчаяние, противоречащее терпению, и это один из больших грехов. Если жалоба обращена к какому-то праведнику, чтобы он сделал за тебя дуа: «Шейх, я немного болею, сделай дуа, чтобы Аллах меня излечил». «Шейх, я немного беден, сделай дуа, чтобы Аллах дал мне баракат в моем уделе и обогатил меня». В этом нет ничего плохого. Это не жалоба ни в коем случае. Ты объясняешь свое положение. Это не жалоба. Меня не было на работе неделю. Начальник говорит мне: «Где ты был?» Я отвечаю: «Болел». Это не жалоба. Таким способом я объясняю, что со мной было. Я пошел к врачу, чтобы лечиться. Он говорит: «На что жалуешься?» Я говорю: «Жалуюсь на живот». Это не жалоба, в ней нет недовольства. Это исключительно для разъяснения положения. Когда Ахмад ибн Ханбаль умирал, он стонал. Стонал. Один человек сказал ему: «Имам, воистину, ангел записывает даже твои стоны». Он сказал: «Как?» Он ответил: «Наш Господь говорит, стоит ему произнести слово, как при нем оказывается готовый наблюдатель. Какое бы ни было слово, даже стоны записываются». И Ахмад не стонал, пока не умер. Видели, какие были люди? Он решил, что это подобно жалобе, и замолчал. Он не стонал. Да помилует Аллах Ахмада ибн Ханбаля. Будет им доволен и сделать его из числа обитателей обители блаженства. Аминь, о Аллах. Эта черная женщина пришла к пророку, мир ему благословение Аллаха, и сказала: «О посланник Аллаха, у меня бывает приступ эпилепсии. Из-за этого я обнажаюсь во время припадка. Обратись же к Аллаху с мольбой за меня». Эпилепсия, братья и сестры, бывает двух видов. Эпилепсия по органической причине, болезнь в мозгу, судороги в нервах, повышенная статичность или еще что-нибудь. Причина – органическая болезнь. Лечить такое надо у врачей. И они являются людьми напоминания в этих вопросах. И в нашей религии специалисты пользуются уважением. У меня не работает электричество. Я не буду вызывать сантехника, потому что он мне не сможет помочь. Если машина поломалась, я не буду звать электрика, чтобы он ее чинил. Также, если я заболею, я пойду к какому-нибудь врачу. Второй вид эпилепсии – это припадки по причине шайтанов. Причина – одержимость джинном. Для этого есть свои лекарства. Одними можно защититься от этих припадков, а другими лечиться от них. К приносящим пользу лекарствам, защищающим нас с помощью Аллаха от одержимости, колдовства и зависти, относится то, что вы сейчас услышите. Но вначале я хочу сказать, 99%, и я не преувеличиваю, из тех, кто считает, что его околдовали, обзавидовали, сглазили, что у него одержимость, воображают это и заблуждаются. У меня есть опыт того, что я слышал от людей. Я говорю, братья, далеко не каждый из тех, кто считает, что его околдовали, на самом деле околдован. Ребенок провалил экзамены старшей школы. Говорят, что его околдовали. К женщине не приходят женихи. Ее околдовали. Третий женился, а потом развелся с женой. Его сглазили и околдовали. Все не так. Да, существует колдовство. Да, есть глаз. Да, есть одержимость. Иудеи, христиане и мусульмане верят в колдовство. Колдовство существует. Да, оно есть. Но не в таком виде. Я помню, как одна женщина, и я уже неоднократно это рассказывал, женщина пошла к одному из моих шейхов и сказала: «Шейх, во мне джин». «Почему, дочь моя?»
Каждый раз, как ко мне приходит жених и смотрит на меня, он остается очень доволен увиденным. Однако после того, как он сидит и говорит с мамой, он уходит и больше не возвращается. Хорошо, а почему бы ему не поговорить с папой? Она отвечает: папа в целом человек наивный. Этим словом, вы уж извините меня, в народе называют глупых. Хорошо, что же мама говорит жениху? Да ничего особенного. Требует от него махар 50 тысяч. Всего-то. Список вещей на 50 тысяч. Всего-то. Еще хочет золото на 20 тысяч. Всего-то. И я не знаю, почему, когда жених говорит с мамой, он уходит и больше не приходит. Наверное, у меня джин. Шейх говорит: да, действительно. И твой джин — это твоя мама. Мама, которая отвратила от тебя всех женихов. Братья наши, шейх Абдуль-Хамид Кишк, да помилует его Аллах, пришел на свадьбу к одному молодому человеку, и с ним случилась удивительная вещь. Шейха Кишка, да помилует его Аллах, позвали на свадьбу. Шейха Кишка я называю львом минбаров. Нет такого известного и правильного проповедника, который бы не вышел из дверей шейха Кишка, насколько я знаю. Шейх Кишка, да помилует его Аллах, пошел на свадьбу. После свадьбы он делал фаджр намаз в качестве имама и обнаружил, что жених был рядом с ним. Он сказал: «Бисмилля, маша Аллах, ля кувата илля билля». Сын мой, ты прямо как сахабы, у тебя была первая брачная ночь, а ты пришел на фаджр, да еще и в первый ряд. Жених ответил: «Все не так, шейх наш. Я не так уж и порадовался своей невесте». Шейх спросил: «А что случилось?» Он ответил: «Да ничего особенного. Когда я уединился с ней и приблизился к ней, ее голос вдруг стал грубым. Ее звали Зейнаб. Каждый раз, как я приближался к ней и говорил: «Что с тобой, Зейнаб?», она отвечала страшным голосом: «Я не Зейнаб, я Саид». «Какой еще Саид?» Шейх сказал: «Сын мой, ты знаешь суэцкий бамбук?» Это ему шейх Киш говорит. Жених ответил: «Да». Шейх продолжил: «Купи один, когда пойдешь к ней, но не бей невесту, просто махни им в воздухе». И жених ушел, достал откуда-то этот бамбук, пришел домой, приблизился к ней, и она говорит: «Я не Зейнаб, я Саид». Тогда он достал свой бамбук и дважды махнул им в воздухе. И вы знаете, когда бамбуком машет в воздухе, получается звук, как от меча. Очень пугающий. И она сразу превратилась из Саида в Зейнаб, а из Зейнаб в Арнаб, в зайца. Он спросил: «И что с тобой было?» Она говорит: «Мать мне велела, чтобы в брачную ночь я сказала, что во мне 60 джинов. Один джин разгневан, другой джин хочет двухкамерный холодильник, третий хочет автоматическую стиральную машину и так далее». И так многие люди, к сожалению, заявляют о своей одержимости, не являясь одержимыми. Но в любом случае давайте сделаем причины защиты. Каковы причины защиты от сглаза, колдовства, одержимости и всех этих великих бед? Первая из причин защиты и лечения — терпение. Эта женщина испытывает эпилептические припадки. И я не знаю, по органической или причине, или по причине одержимости джиннами. Важно то, что у нее эпилепсия. Она приходит к пророку и просит сделать за нее дуа. Каковы его первые слова? «Если хочешь, терпи, и тогда тебе уготован рай». Терпение, братья и сестры. Есть такие болезни, что если их терпеть, они автоматически приводят в рай. К ним относится и эпилепсия. К ним относится слепота. Пророк сказал, что Всевышний Аллах сказал: «Кто потеряет двух своих любимых, то есть глаза, и проявит терпение, я заменю ему это раем». В целом терпение — это великий ибадат. Величина награды за него известна только Аллаху. Всевышний Аллах сказал: «Воистину, терпеливым их награда воздастся полностью, безо всякого счета». Ты не сможешь сосчитать, какой будет награда за терпение. Нам достаточно слов нашего Господа в суре Аль-Бакара о терпеливых. Мы непременно испытаем вас незначительным страхом, голодом, потерей имущества, людей и плодов. Обрадуй же терпеливых, которые, когда их постигает беда, говорят: «Воистину, мы принадлежим Аллаху, и к Нему вернемся». Они удостаиваются благословения своего Господа и милости. Они следуют прямым путем. Аллах благословляет их, упоминает их в высшем обществе ангелов. Он хвалит их, с гордостью отзывается о них. Они удостаиваются благословения своего Господа и милости. Они следуют прямым путем. Восхваление в высшем обществе, с гордостью отзывается в высшем обществе, удостаивает их своей милостью и наставляет прямым путем. Если хочешь, терпи, и тогда тебе уготован рай. Кого постигает одержимость, колдовство или сглаз и так далее, должен проявлять терпение. Второе, он должен много делать дуа, потому что беды уходят только с дуа.
В хадисе говорится, предопределение изменяется только через дуа. Только дуа может изменить предопределение. «О Господь, удали от меня беды, которые постигли меня. О Господь, исцели меня». Дуа и старательность в дуа. Третье. Искреннее покаяние. Потому что в большинстве случаев беды не спосылаются только по причине греха и не уходят без покаяния. В книге «Болезнь и исцеление» Ибн Аль-Каима упоминается, что Сулейман, мир ему, вышел, чтобы совершить молитву о прошении дождя для Бану Исраиль, и в дороге увидел кое-что удивительное. Он увидел муравья. Муравья, который лег на спину, поднял свои конечности к небу и говорил: «О Господь! О Господь! О Аллах, воистину! Ты знаешь, что беды не спосылаются только за грехи и не проходят без покаяния. Мы одни из Твоих творений. Так не погуби нас по причине людских грехов». И пошел дождь. Сулейман сказал людям: «Возвращайтесь, муравья было достаточно». Если это сообщение достоверно, то это подтверждает то, о чем мы говорили, и я упомянул его источник. Искреннее покаяние, братья. Ты испытан колдовством, с глазом, одержимостью, на тебя наколдовали. Покайся. Посмотри, где ты нарушил шариатские предписания. Покайся Аллаху. Посмотри, в каких обязательных по шариату вещах ты допускал упущения, и покайся. Искреннее покаяние. Четвертое. Усердие в совершении айбады, поклонения. В хадисе Кудси Господь миров говорит: посланник, мир ему благословение Аллаха, сказал, что Всевышний Господь сказал: «Кто будет сражаться с моим другом, тому я объявлю войну. Раб мой будет приближаться ко мне, исполняя то, что любо мне, из того, что я вменил ему. И будет раб мой продолжать приближаться ко мне посредством дополнительных молитв, пока я не полюблю его». В конце этого хадиса Господь говорит: «Если он попросит меня, то дам ему. А если обратиться за защитой ко мне, то защищу его». Человек исполняет фарды, делает дополнительные виды поклонения. Он стал иметь ценность перед Аллахом. Если он скажет: «Господь, дай мне», он даст ему. Если он скажет: «Окажи мне защиту», он защитит его. Человек держит уразу по понедельникам и четвергам, выстаивает ночные намазы, много читает Коран, посещает исламские уроки, поминает Всевышнего Аллаха. Проявляй старания в подчинении Аллаху. Старайся. Пятое. Ты должен читать суру Аль-Бакара и изучать ее. Муслим привел в своем сахихе, что посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, сказал: «Воистину, в дом, где читается сура Аль-Бакара, не заходит шайтаны в течение 3 дней. Очищай свой дом. Каждые 3 дня читай суру Аль-Бакара. И тогда в течение 3 дней шайтаны даже не подойдут к твоему дому. Как было бы хорошо, если бы ты выучил Аль-Бакару, прочитал ее тафсир, изучал бы ее. Послушай, что за это будет?» Муслим привел в своем сахихе, что посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, сказал: «Учите Аль-Бакару. Воистину, во взятии ее баракат, а в ее оставлении горе, и над ней не властны колдуны». Шестое. Шариатская рухья, заклинание. На ужаленного или укушенного мы читаем Аль-Фатиху. И об этом достоверно говорится в хадисе от Абу Саида Аль-Худри. Что такое рухья? Сура Аль-Фалак и Ан-Нас, от сглаза и завистников. Также то, что приводится в сунне. Прибегая к помощи совершенными словами Аллаха от каждого шайтана, ядовитых существ и от всякого дурного глаза. Устрани беду, о Господь людей, исцели, ведь Ты исцеляющий. Нет излечения, кроме Твоего излечения, излечением, после которого не вернется болезнь. Это из сунны. Шестое. Утренние и вечерние аскары, поминание Аллаха. Абу Дауд Ан-Насаи и Ат-Тирмизи привели хадис от Абдуллы бин Хубейба, да будет доволен им Аллах, который сказал, что он спросил пророка, мир ему благословение Аллаха: «Что мне говорить?» Он ответил: «Куль ху Аллаху ахад, сура Аль-Фалак и Ан-Нас 3 утром и вечером, и этого будет тебе полностью достаточно. Аллах велик». Каждый день после фаджра читаем суру Аль-Ихляс, Аль-Фалак и Ан-Нас по 3 раза. И также после Магриба. И я в безопасности. Мне это гарантировано. Я под защитой Аллаха. Ат-Тирмизи привел в Сунани. И хадис достоверный. От Уфмана бин Аффана, да будет доволен им Аллах, что пророк, мир ему благословение Аллаха, сказал: «Ничто не повредит тому рабу Аллаха, который каждое утро и каждый вечер будет по 3 раза говорить с именем Аллаха, с именем которого ничто не причинит вреда ни на земле, ни на небе, ведь Он слышащий, знающий». Скажите это сразу, братья и сестры, сразу же. Потом, все, что я сказал, это лекарство. Но исцеление не зависит только от лекарства. Исцеление приходит от Аллаха. Таким образом, твое главное лекарство — это дуа, терпение, покаяние, старательное выполнение ибадата, зикр, изучение суры Аль-Бакара. Читай ее каждые 3 дня. И в начале дня, утром, ешь 7 фиников сорта аджва.
Аль-Бухари привел в своем сахихе, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: кто съест утром 7 фиников сорта аджва, в тот день ему не повредит ни яд, ни колдовство. Делай это. Хорошо, может, я пойду к такому-то брату, который лечит Кораном? Никому не ходи. Что, нельзя лечиться Кораном? Можно. Однако все смешалось. И в этой сфере развелось много лжецов, аферистов и мошенников. Итак, пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: если хочешь, терпи, и тебе будет рай. Она ответила: я буду терпеть. А потом добавила: поистине я обнажаюсь. Эта женщина сказала: о посланник Аллаха, воистину, у меня бывают припадки, я открываюсь. Сделай Аллаху дуа за меня. Так она прибегла к Аллаху посредством дуа пророка Мухаммада. Да благословит его Аллах и приветствует. Это разрешенный тавассуль, посредничество, обращение к Аллаху. Тот тавассуль, который люди делают сегодня, делится на разрешенный шариатом тавассуль и на запрещенный. Кто-то говорит: призываю достоинством пророка. Это запрещено. Господь, призываю к тебе через Аль-Хусейна. Это запрещено. Ради достоинства Аль-Бадави, вылечи меня. Запрещено. Такой тавассуль запрещен. Какой тавассуль разрешен? Через прекрасные имена Аллаха. По отдельности или всеми вместе. Ты говоришь: о Аллах, воистину, я прошу тебя твоими прекрасными именами, чтобы ты освободил пленную мечеть Аль-Аксу. Тавассуль к Аллаху через его прекрасные имена разрешен. Всевышний Аллах сказал: о Аллах, самые прекрасные имена, посему взывайте к нему посредством их. Либо тавассуль посредством некоторых имен Аллаха, в зависимости от того, что тебе нужно. Человек-крестьянин, простой человек, когда занимается пахотными работами, говорит: о Кауи, о сильный. Это тавассуль к Аллаху через его имя Аль-Кауи. Никто не учил его этому. Такова его фитра. Второе. Это тавассуль к Аллаху посредством его высочайших атрибутов, сифатов, будь они по отдельности или вместе. О Аллах, воистину, я прошу тебя, твоими прекрасными именами и высочайшими сифатами, чтобы ты сделал нас из числа обитателей рая, без предварительного наказания или расчета. Или тавассуль некоторым из сифатов Аллаха. Да. Усман ибн Аль-Ас сказал пророку: меня что-то беспокоит. Пророк сказал ему: положи свою руку на место, которое болит, и скажи: бисмилля, бисмилля, бисмилля. Послушайте внимательно. Я прибегаю через могущество Аллаха и его мощь от зла того, что я нахожу и чего опасаюсь. Могущество и мощь нашего Господа относятся к его сифатам. Таким образом, разрешено делать тавассуль через его прекрасные имена, по отдельности или все вместе, через его сифаты, по отдельности или вместе. Ты можешь делать тавассуль к Аллаху через дуа праведников, живых. Это то, что сделала та женщина, которая пришла к пророку: «Сделай за меня дуа Аллаху». Это то, что сделал Умар, когда делал с людьми намаз для испрашивания дождя. Он вышел с людьми для того, чтобы сделать намаз для испрашивания дождя, и вперед поставил Аль-Аббаса, чтобы он был имамом. Он не стал трогать могилу пророка и говорить: «Господь, ради величия пророка». Он выставил вперед Аль-Аббаса, чтобы тот делал намаз. Аль-Аббас был самым старым из них и приходился самым близким родственником посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. То, что сделал Аль-Аббас, это дуа, это разрешено. Четвертое. Когда ты делаешь тавассуль к Аллаху своим собственным благим делом. Как те трое людей, которые укрылись в пещере. Потом упала скала и закрыла выход из пещеры. И каждый из этих людей обратился к Аллаху посредством своих самых искренних дел, которые он делал в своей жизни, как пророк рассказал нам в этой истории. И скала сдвинулась. Человек верный и надежный, верный торговец, тот, который увеличил доход своего работника и так далее. Целомудренный человек, который отказался от своих намерений на женщину, которая обратилась к нему, заклиная его Аллахом. Третий, благочестивый к своему отцу и матери. Благочестивые дела, которыми они сделали тавассуль к Аллаху посредством них. Это разрешено. Ты делаешь тавассуль к Аллаху через свой иман, веру, через свою любовь к Аллаху, через свою любовь к посланнику Аллаха. Это разрешено. Когда же кто-то говорит: «О Аллах, окажи мне честь через достоинство пророка», так делать нельзя. Если сказать: «О Аллах, воистину, я прошу Тебя посредством моей любви к Тебе и моей любви к Твоему посланнику, чтобы Ты наделил меня искренностью», так можно? Можно. Потому что Твоя любовь к нашему Господу — это айбада, поклонение. Твоя любовь к пророку — это иман, вера и благое дело. Ты можешь делать тавассуль к Аллаху посредством твоих благих дел. И об этом также говорится в Коране. Послушай этот аят. Господь наш, мы услышали глашатая, Мухаммада, который призывал к вере: «Уверуйте в вашего Господа». И мы уверовали.
Господь наш, прости нам наши грехи. Шейх Ибн Усаймин сказал, эти люди сделали тавасуль к Аллаху через свою веру. Господь наш, мы услышали глашатая, который призывал к вере. Уверуйте в вашего Господа. И мы уверовали. Господь наш, прости нам наши грехи. Они сделали тавасуль к Аллаху, чтобы Он простил им из-за их веры в Него. Пророк сказал, если хочешь, терпи, и тебе будет рай. А если хочешь, я попрошу Аллаха, чтобы Он исцелил тебя. Братья наши, нет другого исцелителя, кроме Аллаха. Никто не владеет исцелением от нашего Господа. Исцеление происходит не из-за искусности врача, не из-за силы лекарства, а по приказу Аллаха и по повелению Аллаха. Есть страшная путаница в сфере вероубеждений, в которую попадают люди. Человек говорит, я пошел к такому-то врачу, сделал осмотр за 2 гинея, не помогло. Пошел к такому-то, сделал рентген, с меня взяли 2000 гиней, не помогло. Потом я пошел к такому-то, и он меня вылечил. Нет, пророк Ибрагим, мир ему, говорит, его слова запечатлены в Коране, который сотворил меня и ведет прямым путем, который кормит меня и поет, который исцеляет меня, когда я заболеваю. Исцеление происходит, клянусь Аллахом, не из-за мастерства врача, не из-за силы лекарства и их эффективности. Нет, оно происходит только по воле Аллаха. Происходит только соизволение на то Аллаха. В хадисе говорится, устрани беду, о Господь людей, исцели, ведь Ты исцеляющий. Нет исцеления, кроме как Твоего исцеления, исцелением, после которого не возвратится болезнь. Аиса, мир ему, лечил от рождения слепых и прокаженных. Он говорил, я исцелю слепого и прокаженного и оживлю мертвых. С позволения кого? С позволения Аллаха. С позволения Аллаха. Он сказал, если хочешь, я сделаю дуа Аллаху, чтобы Он исцелил тебя. Она ответила, я буду терпеть. Она выбрала испытание и терпение этого испытания из-за большой награды, которая за это полагается. Я буду терпеть. Многие сахабы тоже выбирали терпение. Когда была чума Амвас, и шахидами из нее стали 20 000 сахабов и табиинов, Муаз ибн Джабаль сказал, «О Аллах, дай Муазу и семейству Муаза долю от этой чумы». Когда он увидел язву у себя на руке, на пальце, то принялся целовать ее и говорить, «Она маленькая, но маленькая перед Аллахом большое». Он целовал ее. Когда же пришла его смерть, Муаз задыхался, терял сознание и приходил в себя. Когда же он приходил в себя, то говорил, «Души меня, клянусь Твоим могуществом. Ты знаешь, что я люблю Тебя». Вначале мы не желаем испытаний. Однако, если испытания приходят к нам, нам приказано проявлять терпение. Просите у Аллаха прощения и благополучия. Не желайте встречи с врагом. Слышали ли вы о лжеце Симнуне? Симнун, один из тех, кто много поклонялся, как-то раз отправился проведать больного. Он увидел, что больной стонет. Он сказал ему, «А ну терпи, если бы у меня было то, что не спосылалось тебе, вы бы не услышали от меня ни стонов, ни других звуков». И Аллах испытал Симнуна задержанием мочи. Он умрет. Он ходил по детям в школах и говорил им, «Сделайте дуа Аллаху и скажите, «О Аллах, исцели своего раба Симнуна лжеца». Он желал испытания, когда был здоров. Когда же он был испытан, у него не оказалось сил терпеть. Так что, братья наши, при бедах решимость может пропадать. Просите у Аллаха прощения и здравия. Не желайте встретиться с врагом. Он сказал, если хочешь, я сделаю дуа Аллаху, чтобы Он исцелил тебя. Она отвечала, я буду терпеть. Потом она пришла во второй раз и сказала, я раскрываюсь, да, я терплю, но когда у меня припадок, я обнажаюсь. Сделай дуа Аллаху, чтобы я не обнажалась. Как же велика была ее стыдливость и скромность. Черная женщина, старуха. И когда у нее случается припадок, то против ее воли у нее может обнажиться ступня, локоть, часть голени. Против ее воли она сказала, «Нет, о посланник Аллаха, сделай дуа, чтобы у меня ничего не открывалось». Как скромна она была. Как величественно смотрится ее скромность во время, когда скромности стало так мало. Старая черная женщина, по причине эпилептического припадка, открывается часть ее голени, когда начинается припадок. Но она говорит, нет, попроси Аллаха, чтобы у меня ничего не открывалось. И с тех пор, когда у нее были припадки, она привязывалась к покрывалу Каабы. Правду сказал посланник Аллаха, мир ему благословение Аллаха, когда сказал, поистине, то, что узнали люди из первого пророчества, было, если у тебя нет стыда, делай, что пожелаешь. Мы живем во время, когда нижняя одежда и верхняя одежда обтягивают тело. Каждый раз, как женщина делает шаг, одежда поднимается вверх на ладонь. Платье почти облегает талию. Хватит такого прогресса. Женщины стали ходить в купальниках по пляжу. Да проклянет Аллах такой прогресс, который означает омножение женщин и отсутствие ревности у мужчин. Нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха.
Пречистый, о Аллах, и хвала Тебе. Я свидетельствую, что нет божества, кроме Тебя. Я прошу Твоего прощения и каюсь Тебе. Я завершаю свои слова и прошу прощения Аллаха для себя и для вас. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи.